Мир вам! Продолжаем читать владыку Афанасия и его книгу «Открытое сердце церкви». Цель, цели и непопадание в цель. Обычно у человека есть цели, большие или маленькие, далекие или ближайшие, которые могут быть достигнуты в самом скором будущем, или совсем незначительные. Но есть люди, у которых нет целей в жизни. Однако считается, что человек сотворен так, чтобы иметь цели. Почему же так? Потому что мы верим и читаем в Священном Писании, что человек был создан Богом. Знаем, что Бог не делает чего-то случайно, и человека Он сотворил не случайно, и что человек не просто так появился на свет. Случайно сделать можем что-то мы, но не Бог. То, что делает Бог, является совершенным в своем замысле и воплощении, совершенным в своей цели. Все дела Божьи совершенны, и человек, являющийся самым совершенным творением Божьим, имеет цель и причину, ради которой он создан. Святые отцы говорят, что один из первых духовных опытов человек получает, когда начинает просвещаться его ум, когда после очищения он переходит на следующую ступень — просвещение ума. И тогда одним из первых переживаний человека является познание причины сущих, то есть человек начинает понимать опытным образом, ради чего сотворен весь мир. Причина сущих, цель, ради которой был создан весь мир, заключается в том, чтобы помочь человеку понять, как его любит Бог. Старец Паисий, переживший этот духовный опыт по благодати Божией, говорил: «С тех пор я понял, как любит Бог человека. Как богатый отец, любящий свое драгоценное дитя, строит ему самый красивый дом, украшает его сверху донизу чрезмерными богатствами, чтобы выразить свою любовь, так же и благой Бог сделал все для человека и подчинил все ему, как царю творения. Все творение имеет одну единственную цель — помочь человеку понять и почувствовать, как любит его Бог, сотворивший все для него. Творение — это выражение любви Бога Отца к человеку. Если Бог сотворил все эти бездушные вещи для человека, то подумайте, ради какой цели создан человек, являющийся совершенной тварью и венцом всего творения. Для отцов церкви ответ на вопрос, зачем создан мир, очень прост. Согласно святым отцам, цель всего мира — это познание Творца и обожение твари. Цель творения заключена в том, чтобы помочь человеку познать Творца и чтобы обожилась тварь, человек, через познание Бога, нашего Отца. Христос в Евангелии ясно говорит, какова цель человека — Царствие Божие. Что такое Царствие Божие? Это Христос. Он сам есть Царствие Божие. Царствие Божие — это не чувство, не сад, в который попадаешь. Это сам Христос. Христос сказал нам: «Ищите же прежде Царство Божие, и это все приложится вам». Матфея 6:33. Небесный Отец знает, в чем мы имеем нужду, и даст нам все, но прежде всего Царствие Божие. Если человек этого не поймет, и вместо того, чтобы двигаться к главной цели, расставив все остальные в правильной иерархии, начнет с других целей и потеряет самую главную, ему придется очень трудно. Бог создал человека по образу своему и подобию, но человек разрушил свою связь с Богом падением, лишился благодати Божией, нарушив заповедь, и стал подвержен смерти и тлению. Человек потерял цель, ради которой был создан, потерял свой ориентир и теперь не знает, куда идти, поэтому и по сей день ведет себя болезненно. Проявление этой болезни — наши страсти и грехи. Наша страстность, корыстолюбие, лукавство и злоба, хотя Бог нас такими не создавал, являются следствием того, что мы потеряли цель, ради которой были созданы. Поэтому мы имеем духовные болезни — страх,
не в психологическом смысле этого слова. Чувство незащищенности, подозрительность, лукавство, корысть. Это состояние человека свидетельствует о том, что он потерял свою цель и совершает ошибочные действия, как пьяный человек, который ходит туда-сюда, направляется в одно место, а приходит в другое, не может найти дороги. У человека помутнело в голове, он опьянел и потерялся в лабиринте греховных страстей и не знает, что с ним происходит. Пока мы грешим и находимся в рабстве у своих страстей, мы сами себя разрушаем. Греческое слово «грех», такое мудрое и замечательное, используемое святыми отцами и Христом в Евангелии, означает как раз то, что имеет в виду православное богословие — непопадание в цель. Что значит непопадание в цель? Это когда ты теряешь свою цель, промахиваешься. Это происходит по двум причинам. Во-первых, потому что ты не знаешь своей цели, а во-вторых, потому что у тебя нет способности целиться и попадать именно туда, куда хочешь. Святые были чрезвычайно умными и мудрыми людьми, и те из вас, кто знал святых, могут об этом засвидетельствовать. И я, поскольку знал святых людей и даже жил с ними, могу сказать, что у этих святых людей было много общих отличительных черт. Одной из них было то, что они не делали абсолютно ничего, что шло мимо их цели. Они не делали ничего бесцельного. Они обладали настолько сильным характером, такой рассудительностью и здравомыслием, что их ум работал 24 часа в сутки. Даже самая незначительная мелочь входила в их цель, поэтому им и удалось достичь таких высот. Когда человек живет бесцельно, он не может совершить в жизни никаких дел, у него не может получиться ничего серьезного и достойного, а главное, он не может достичь цели, ради которой был создан. Святые люди Божьи были как раз теми людьми, которые знали цель своей жизни и совершали действия в абсолютном соответствии с тем, чего хотели. Они не отклонялись ни в чем и ни при какой возможности не шли на компромиссы, не искали себе никаких оправданий. Цель их всегда была перед ними. Человек создан Богом, чтобы иметь эту главную цель в себе. Он также имеет множество других целей, более мелких и второстепенных, но когда он начинает преследовать главную, он выздоравливает и уже в здоровом состоянии действует уравновешенно. Если нам удается сделать главной нашей целью Бога, тогда все остальное хорошо устраивается, не давит на нас. Тогда жизнь не приводит нас в беспокойство, получится ли у нас что-то или нет. Если у меня получается — хорошо. Если нет — тоже хорошо. Если у меня получается что-то второстепенное, третьестепенное — хорошо. Если не получается, то и это я принимаю с терпением, чтобы через терпение и трудности стяжать Царствие Божие. Безусловно, в нашей жизни не может все происходить так, как мы предполагаем и как хотим. Что-то будет так, как мы хотим, а что-то нет. Если у нас что-то получается, то ни в коем случае нельзя позволять нашему уму воспарять подобно воздушному шару, превозноситься и мнить о себе нечто. Но также, если у нас что-то не получается, то нельзя предаваться унынию, отчаянию, позволять себе впадать в это страшное состояние, когда кажется, что невозможно подняться и все уже кончено. Цель часто может быть красивой, но будет развенчана, если она несовершенна. Несовершенная цель всегда обманывает и разочаровывает. Такова человеческая природа. Она не может быть удовлетворена чем-либо ложным и несовершенным, смертным и приходящим. Все это не может нас удовлетворить. Человек может быть удовлетворен только тем, что продолжается, что не умирает. Его не может удовлетворить то, что когда-то умрет. Он может быть удовлетворен этим лишь какое-то краткое время, поскольку наша природа не может быть удовлетворена суетными, смертными и тленными вещами. Все это утомляет человека, не может дать ему ни радости, ни наслаждения, ни отдохновения. Человек получает отдохновение только в том, что истинно и вечно.
а значит только Бог. Только Бог может дать совершенное отдохновение человеку. Именно об этом говорит Христос. «Придите ко мне, и найдете покой душам вашим». Матфея 11, 28, 29. Успокойтесь. И это на самом деле правда, потому что все остальное нас утомляет, насколько прекрасным бы оно ни было. Бог же нас никогда не утомляет. Именно поэтому Бог хочет, чтобы мы соединились с Ним. Не потому, что Он в нас нуждается, а потому, что желает, чтобы мы, Его дети, действовали правильно, одухотворенно и красиво, в соответствии с тем, как Он нас создал, чтобы мы не умирали до нашей смерти. Каждая ошибка, которую мы совершаем по отношению к нашей цели, будет иметь трагические последствия. Если мы будем делать себе идолов, и особенно если мы впадем в заблуждение и сотворим себе кумира из чего-то приходящего, даже из самого благородного в жизни, из родителей, детей, супруга, нас обязательно постигнет разочарование. Необходимо иметь иерархию в своих целях и слушать то, что сказал Христос, искать в первую очередь Царствия Божьего, то есть Его самого, а все, что нам нужно, даст Бог. Ведь Он не отвергает наших нужд, и если Он их удовлетворит, хорошо, а если нет, будем терпеть и ждать, ибо все в руках Божьих, и будем всем довольны, говоря «Слава Тебе, Боже». Тогда у нас будет мир в душе, и мы не будем терзаться этими бесчисленными «почему». Почему у меня нет того или этого? Почему у меня не получилось то или другое? Будем жить без страха и чувства незащищенности, и душа наша не будет уставать. Если у нас получится наладить иерархию в наших целях, тогда мы будем иметь мир, обещанный нам нашим Отцом Богом. Когда у тебя есть доверие Богу, доверие воле Божьей, что все происходит по ведению Божьему, тогда ты имеешь мир и спокойствие. Тогда ты не впадаешь в панику, и тебя не мучит чувство незащищенности. Ты не тревожишься и не отчаиваешься. Когда ты имеешь в себе благодать присутствия Божьего, то проводишь жизнь свою в мире хорошо и радостно.